Дорогие друзья, мы сейчас находимся на набережной поселка городского типа Сириус. Это на самом деле первая федеральная территория Российской Федерации. Знаменита она тем, что здесь находятся объекты Олимпиады 2014 года. Ну а сейчас мы гуляем по ночному Сириусу и поднимаемся сейчас на набережную. Ребят, тут очень прикольно, на самом деле, тут все как световой лабиринт. Куда ни зайди, все горит, мерцает. Что там люди поют, играют. Давайте что? Улица, где можно перекусить, покушать. Дорогие друзья, мы находимся в поселке городского типа Сириус. Это единственная и первая федеральная территория Российской Федерации. И здесь мы находимся ночью, потому что известна эта территория именно объектами Олимпиады 2014 года. И мы решили здесь походить, посмотреть ночью, полюбоваться видами. Ну, здесь, конечно, просто бешеные виды, просто бомбическая иллюминация. Ходить, гулять здесь просто супер. Ну и, конечно, территория просто огромная. Я пока нахожусь в растерянности. Светло-музыкальное шоу фонтана «Чаша Олимпийского огня». Под управлением компании «Герон» перед вами выставит 246 водно-пневматических пушек, 12 веерных роботов, 734 цветных прожектора, архитектурная подсветка стадиона Фишер, система генерации тумана, стробозвезды, 6 гиперпушек. Шоу основано на произведениях джазовых исполнителей. В целях вашей безопасности убедительно просим не заходить за ограждение. Приятного просмотра. Друзья, мы рады представить вам обновленную программу фонтана. С целью воплотить идею Сириуса была создана серия новых шоу, которые будут сменять друг друга ежедневно. Каждая неделя будет начинаться с произведений русских классиков. По вторникам будут звучать саундтреки к известным фильмам. Среда – вечер чудесных венских вальсов. По четвергам шоу будет наполнено звуками мировой популярной музыки. В пятницу прозвучат шедевры великих композиторов. Суббота унесет вас в необыкновенный мир джаза. А в воскресенье самое время для зажигательных латиноамериканских ритмов. Сегодня джаз. Желаем вам хорошего настроения и незабываемых впечатлений. Друзья, мы попали на шоу фонтанов в Сириусе, на Олимпийский объект.
испытано на себе. Друзья, мы находимся в Сочинском национальном парке, в особо охраняемой природной территории. И сейчас поднимаемся наверх на Орлиные скалы. Этот заповедник, вернее национальный парк, был создан для сохранения редкой растительности, ну и, естественно, биоразнообразия. И по дороге нам, в принципе, здесь даже могут встретиться местные обитатели. К примеру, мы вот прямо сейчас увидели большую пчелу с пауками. Ну а так тут очень красиво. Как вам, ребята? Very good. Здравствуйте. Классно здесь, но -1, 2 с небольшим надо вверх идти. Да, Тот, кто не подготовлен, устанет. Да, тут постоянно подъем наверх. Ну, я смотрю, эту тропинка сделана хорошая. Не то чтобы тропинка, а прямо бетонная площадка подъемная. Аня, он идет сразу же здесь, делает приседы, да. У нее большой пропуск по фитнес-залу. Нагоняем упущенное. О. Сейчас найдем орех, покажем вам, какой она должна стать. Ну вот, идем на веселе. Зарядочка небольшая. В принципе, подъем несложный, из-за того, что хорошая дорожка здесь сделана. Да, и за счет высоких деревьев, тенечек, в принципе, комфортненько, ветерочек дует. Ну, замечательно. Петя, не знаю, сколько идти. Петя настолько устал, что у него очки криво встали. Мы тут нашли вот такую скамеечку. Да, неплохую. Да, можно посидеть, отдохнуть. А Аня наша так и пошла наверх, занимаясь фитнесом. У нее эта программа, останавливаться нельзя. Мы походу ее не догоним, уже в конце, наверное. На встречке ее встретим, она обратно будет спускаться. А так тут открываются, в принципе, такие виды. Уже понятно, что мы находимся в горах, на высоте. Это вот небольшая такая равнина, на которой можно остановиться, а дальше будет опять подъем. Как нам сказали, здесь почти 3 километра подъем, подъем и только подъем вверх. Мы с собой взяли арбуз, тащим его. Вот я сижу, стою и думаю, зря, походу, мы его взяли, он так-то тяжелый. Но вот Петя говорит, что он нам поможет там на самом верху. А вообще, ребята, то, что Сочи пляжный отдых, только пляжный отдых, это не соответствует действительности. Здесь горы, восхождения, экологические тропы. Очень, на самом деле, интересно. Ну, идем наверх. О, тут, конечно, виды просто шикарные. Да. Наверное, из-за этого стоило сюда подниматься. Там люди прямо на скалу выходят, на обрыв. Да, вот мы все идем и думаем. Там ущелье, водопадик небольшой, и есть озеро. Мы вот с Антоном идем и думаем, как бы туда спуститься и занырнуть. Но вниз очень далеко, потом подниматься придется, наверное, очень сложно будет. Фух. Это белые скалы. А вот там гору Ахун. На ней башня должна быть. О, ее видно с того края. 20 с чем-то километров вверх, да? 3. Охренеть. Внизу было написано 3,2. 3,2 километра вверх. Постоянный подъем. Единственное, радует, что дорожки сделаны, то есть бетоном залитые дороги, камни. Подниматься, в принципе, легко. И вот, наконец, мы на вершине Орлиных скал. На самом деле, экологическая тропа очень хорошая. Достойна того, чтобы здесь побывать. Не хотел бы прогуляться вот? Вот. О, можно было прогуляться по такому мосту, но, к сожалению, проход закрыт. Да. К сожалению, для Семена. А так-то он, конечно, бы пошел бы. Растрясло бы там вместе с мостом бы и вылетел. Нет, там тоже закрыто. А это вот так проходишь. Вот тут наверху стоит статуя Прометея. Очень хорошо видно с другой стороны его. Ну, с другой смотровой. Большая такая статуя. Здесь, по преданию, был как раз-таки закован Прометей. По легенде. Башня, говорю, не башня. Сооружение такое.
И вот прям с той смотровой видно, который называется гора Ахун, на которую сейчас нельзя ходить. Вон она вот на этом вот. Так, ну а у нас арбуз. Мы его дотащили до сюда, до верху. И сейчас будем Там нет. употреблять. Это только чем Прометей. Да. Там еще 1,5 километра. Сколько же, блядь? Мне этого хватит. А опускаться потом опять. Сочный, мощный, сочинский арбуз. Всего за 18 рублей за килограмм. С последней смотровой открываются просто замечательные виды. Вот гора Ахун. Да, Петь, правильно говорю? Да, вот вон она. Башня смотровая. Ну-ка. Замок. О, ну. Там не сильно замок прям. Ну, трехэтажный. Вот верхняя часть. Мгм. Ну вот мы гору Ахун посмотрели с другой стороны. Сейчас подъем на нее запрещен, да? Сказали, что нельзя туда подниматься, экологические тропы там закрыты. А тут ветерок есть. Что такое? Так, друзья, ну подъем двухтысячника, очередного двухтысячника покорен. И теперь идем вниз и, возможно, поедем купаться на водопады. Ну или хотя бы посмотрим. Спуск тоже довольно-таки сложный. 3 километра вниз идешь и идешь, ноги забиваются. Вон Петя перевернулся. Как ты там идешь-то? Ну что, вот и покорен очередной двухтысячник. И далее мы едем пробовать попасть на водопады. Петь, водопады — это замок, водопад, там все вместе, да, или как? Водопад с прудом из бани. Ой, круто, сейчас искупаемся. Скажу название. Название его Новолищенское ущелье. О, едем смотреть ущелье. Там, надеюсь, будет купалка, прудик какой-нибудь. Занырнем обязательно. Друзья, мы находимся на Новолищенских банях. Новолищенское ущелье. Здесь банька имеется. Вот такая вот. Можно зайти погреться и сразу же окунуться вот в такой холодный бассейн природного происхождения. Антоха, что ты пошел нырять? Без баньки? Без баньки. Ну давай. Сейчас, подождите. Надо чуть-чуть. Ну да, надо сначала, чтобы тело привыкло. На улице здесь жара стоит. Чтобы спазмов лишних не было. Антон, давай, заныривай. Холодненькая, да? А? Как морж. Бородой просто батька. Ну что, Антоха, как ощущения? Отлично. Водичка по кайфу. И сразу спать перехотелось. О, хорошо. Ну, я, друзья, тоже сейчас обязательно искупнусь. Советую, сам советую. Обязательно. Я еще хочу вон туда немножко проплыть, посмотреть, что там. Там какое-то ущелье есть. Сходить можно, оказывается. А, да? Я вот так вот смотрю. Новолищенские, да? Новолищенское ущелье. Ну что, друзья, Новолищенские ущелья. Антоха вот искупался уже первый. Передо мной. Он просто решил быстрее остудиться, чем я. Но я тоже вот. Как там? Я тоже, благодаря совету Антона, обязательно пойду нырять. Нормальная вода. О, когда вам очень слушай. Хорошо. Как ощущение? Ощущение просто супер. Горное озеро. Ну, прохладненько такое. Прямо, это, наверное, первое место в Сочи, которое прямо остужает и этого освежает. Бодрит прям. Хорошо.
Что там, далеко плыть? Далеко там плыть было? Слушай, я впервые в жизни устал. Там, потому что если вы плавать не умеете, там негде забраться наверх. Зацепиться не за что, да? Да. Там единственное, можно вот так вот зацепиться за какой-нибудь камень и чуть-чуть отдохнуть. А вода холодная. Ну я вот привыкший как бы. Ненормально. А так, там путь и путь еще до водопада. Можно обойти пешком вот так вот. Кажется. Можно посмотреть. Вода леденющая, Вань. Друзья, сейчас будем подниматься наверх. И тут откроются просто замечательные виды. Тут прямо в скале сделана лестница. Ну и что, как вам? Опа. А я Антону косульку таскаю. Вид сверху. Там дальше будут водопады. Попробуем пройти туда. Надо спуститься попробовать, да? Прыгай лучше туда, вперед, вот туда. Да-да, прыгай, прыгай, прыгай. А там мелко дальше, Сема. Да? А вон люди ходят, смотри, спокойно. Что, как водичка? Вот это бодрит. Лучше любого энергетика. Тут на самом деле, друзья, наверное, зимой еще очень хорошо сходить в баню непосредственно, а потом как занырнуть в купе. Да. А летом можно и... Что мы зимой здесь и делали. Летом можно и без бани. Да, тут и так жара. Здесь и так жара. Да. Испытано на себе. А что на холодном месте каком-то съесть? Что-нибудь холодненькое тебе выпить, все. Так, друзья, мы сегодня побывали в Сочинском национальном парке, осуществили восхождение на 2000-х, спустились, даже потом искупались в холодном источнике. И теперь идем гулять на набережную. Ну, вот в центре города, да, Петь, находимся сейчас? Да, это курортный проспект, Зимний театр. Ага. И вот с Зимнего театра там есть выход на набережную, и мы сейчас идем туда. Картины. Здесь, друзья, очень красиво. Вот прямо идешь и наслаждаешься видами. Все растения такие ухоженные. Прямо еще запах идет, да? Хоть и в центре города находимся, но запах вот прям растений идет. Все цветет. Красиво очень. Прямо гуляешь и наслаждаешься. И главное, очень много всяких разных экзотических растений. И кажется, как будто бы это совсем далеко не Россия. Но это она и есть. Самый главный юг России.
Алоэ не надо никому граммов поджечь. А что, алоэ прям растет? Ух ты, какое большое. Это не только рану, во-первых. Можно Точно алоэ. Можно ногу поджечь целиком. Не только раму. Лицо окунуть, разоел ее так вот. Раз такой убираешь, молодец. Вон уже море. Море видим сверху. То есть, типа, самое классное место тусовочное ночью со всеми ресторанами, поющими и так далее, это здесь. Ты имеешь в виду здесь вот прям внизу, там на пляжу, да? Да, здесь все играют, все поют, ночью, это самые крутые тусовки, клубы. Ну вот то самое место, где в основном гуляют все. Петя вот сейчас говорит, что тут прямо даже живая музыка есть ночью. Ну круто. Ай, какой вид хороший. Это специально он тоже, чтобы ты не пил. Ну что, центральный пляж Сочи. Вот куча кораблей просто плавают. Люди здесь занимаются дайвингом, рыбалкой, там просто яхтингом и тому подобное. Куча этих сувениров, тут что-то какие-то магазинчики. А вот даже очень длинная набережная, по которой можно идти. Мест, чтобы покушать, здесь, конечно, просто очень большое разнообразие. Тут, начиная от бургеров, мидий и различного мяса и рыбы, просто всего, что хочешь на выбор. Народ весь отдыхает, гуляет, загорает. Круто, конечно, пройтись по набережной Сочи. Люди летают на парашютах, катаются на катамаранах, а мы вот трубимся на таких лежаках. Уговариваю Семена прыгнуть. Он высоту боится. Что не сделаем? А вот оттуда вот прыгнуть, вот это другой разговор. Туда надо как-то перебраться потихоньку. Да. А отсюда пацаны, пацаны не такие крутые. Рыбачат, тут же рыбачат. Тут же зацепить кого-нибудь. Без бейсболки или бейсболка? Сандали не светят точно. Ну давай. Бейсболку ловить будешь. Одна бейсболка осталась. Дети чуть ли не на голову прыгают. Тут люди финтят просто уже. Народу тьма. Все забито. Кто летает на парашютах, кто на катамаранах. Красота. Семен куда-то упорхал уже. Не вижу его. Испытано на себе. Дорогие друзья, мы находимся в Сочи. И, как всем известно, Сочи – это один из самых дорогих курортов нашей страны. Здесь очень много кафе, баров, ресторанов, с довольно-таки дорогими ценами. Мы, конечно же, не олигархи, чтобы питаться каждый день в таких замечательных заведениях. Поэтому есть такой лайфхак. Есть везде столовые. Там более-менее демократичные цены. И вот мы сейчас идем позавтракать в очередной столовой прямо на берегу Черного моря. Вот такая вот столовая. Сейчас зайдем посмотрим.
готовые блюда. И цены здесь демократичные, смотрите. Да, лапшу со сметанкой. Шашлычок можно взять за буквально 280 рублей. А так, шашлык на самом деле здесь может доходить до 2-3 тысяч рублей за один шампур. Вот в столовой он подешевле. Лапшичка. Друзья, вообще говоря, мы находимся сейчас в столовой, да, довольно-таки бюджетно получается. Здесь средний чек примерно 500 рублей. Но я себе вот, скажем так, решил сделать праздник желудка и взял еще плюс блинчики с мясом. И поэтому мой чек вышел в 630 рублей. Ну, и, естественно, яичница, так как это завтрак. В целом это довольно бюджетно по сравнению с рестораном либо кафе, тем более в Сочи. Друзья, мы идем с другой стороны Сочинского национального парка и собираемся дойти до водопада. Вон, смотри, какой мост бывший. Цвет старого на береге, но на береге разделан. Там речка течет. Её можно пройти вот так вот по камушкам. Раз, два, три. Классная деревня. Сидят. На арбузах чисто. Ешь арбуз, пей арбуз. Тут же пасека. Там тоже пасека наверху. Вот они, уточки. А, это эти гуси, как их? А, вон гусек. Тут тоже, смотри, арбузов. Им арбузы как будто свозят. Чисто на арбузы, смотри, питается. А что, сладенько, вкусненько. Ой, да там у него целая ферма их. Вообще дофига. Виноград. Это на самом деле это маленькая кафешечка такая невидимая. Я вот видел. Рядом с водопадами зашли в небольшую кафешечку, и нам вот любезно предоставили синабончик местный. Собственного производства, да? Да, это вот Полина у меня готовит, дочь, посмотрела. Фотографию нашу сделала. О, Вот как это. ух ты. Это же сырник. Так, держи. Такое уютное кафе. Здесь классная такая местная выпечка. И нам чай. Идете вниз, Да, берете чай. здесь дают стаканчики, чаек. И идете. А чаек горный. Горный чай. Это вот прямо местный. Здесь местный, да. У нас один энтузиаст собирает, Ага. и вот мы его, как говорится, разливаем. Ух ты, как круто. Да. Как говорится, мы пришли за эмоциями, и по всей видимости прямо сейчас их получим. Да? Всё, спасибо. Классная такая деревушка. И Если бы мы не промазали, мы бы не зашли. мы здесь прошли даже экскурсию небольшую самостоятельно. Ну да. Так мы вот своим ходом на машине приехали. Прям с Якутска. 14 дней, правда, ехали. Долго. Сзади таких впечатлений. Ну да, много где побывали, по многим городам заезжали, пожили чуть-чуть там. Какое атмосферное кафе. Прямо вид такой, прямо обалдеть. Вид, да. Мы сами от этого видим каждый день. Правильно, вообще классно. Потихоньку как бы. Аня, что, как тебе чай? Очень вкусный чай. Вообще. Спасибо.
Классно. Спасибо. Домашний синабон. Такие Сладенький, да? сырые такие, это вот когда-то еще кушали. Английский. Это получается синабон пекла дочь хозяина. Я Она компания была. участвовала в шоу Ивлеева. Я смотрю, они не Я обычные. на 12. Должен быть прямо Да. фирменный. Он вкусный, да. С оружием еще надо говорить. Как раз над оружием торговали. Не оружие. Ой, придется доесть, да? Чтоб сладкий не упал. Чтобы он так в тебя зашел. Будем бороться с сахарным диабетом. Не. Тут очень жарко, потею, видимо. Весь сахар сразу вместе со всеми минералами куда-то девается. Приходится вот уровень глюкозы в крови поднимать. И мяты. А это листья смородины, по-моему. Видите? Да, это смородина. Мята там будет тоже есть. Друзья, мы побывали в деревне Ореховка. Там в очень таком классном месте посидели, с прекрасным видом перекусили синабон местный, ну и попили чайку горного из местного сбора. А теперь уже спускаемся непосредственно к водопадам, и обязательно здесь нужно искупаться. Это я уже сделал трендом, наверное, своего путешествия. Купаться везде, где можно. Довольно крутой спуск, и там дальше открывается водопад. Вот она, река Сочинка. Здесь она такая кристально чистая, прозрачная, горная. Ну и вот непосредственно водопад. Какой шикарный! Ну и тут, естественно, запрещено пикник, разведение костров, свалка мусора. При этом очень много народу тут находится на пикнике. Обалдеть, какой классный водопад. Ребята, ну я не могу упустить такую возможность. Надо обязательно пойти там, постоять под водопадом, нырнуть. Вода настолько чистая, прозрачная. Здесь даже рыбки плавают. Петя, а ты здесь увидел, да, рыбки? Маленькие вот такие. Ну что, погнали купаться? Ой, хорошо. Камня там. Че, как, массажик? Присесть можно. Вот так надо, Семен. Кайфово, да? Вот так начинается река Сочи. И город Сочи в честь названной реки. Ну, в общем, друзья, мы побывали на истоке реки Сочи, искупались. Настроение просто бомбическое. Гуляем дальше. Да, вот мы сегодня на море не ходили, и вот, как Петя говорит, все-таки нашли место, где искупаться. Ну, вот она, плавает. Вода хорошая. Вода идеально чистая. Угу.
как хорошо можно кайфануть и просто вот так вот лечь. Холодной водички. Бомба. А с такими видами вообще очень классно здесь. Ну что, друзья, еще одна галочка в нашу копилочку. Купалка на реке Сочи, на истоке реки Сочи. Побывали на водопаде. Вообще кайфово время провели, да? Мы тут нечаянно забрели сначала в деревню, не туда повернули, но зато побывали в очень классном кафе, попили горного чаю. Атмосферно. Да, посидели так атмосферно. Хорошим человеком, хозяином, который с нами очень классно поговорил. Он много интересного рассказал. Да. Ну идем дальше гулять? Что делать? Друзья, вот вам лайфхак. Если вы захотите посетить Ореховские водопады, то, по идее, вход платный, так как это национальный парк Сочи. Ну, Сочинский национальный парк. Но после 6 касса не работает. Здесь можно просто пройти. Ну и притом здесь находится поселок. На самом деле в этот поселок можно тоже проходить без оплаты за посещение национального парка. Но мы вот немножко лоханулись. Нам пришлось заплатить по 200 рублей с каждого человека, пойти покушать в кафешке, искупаться в водопадах, а на обратном пути, пожалуйста, свободный вход. Ну, вот так вот. Деньги рубят только до 6. А потом можно бесплатно.